Сейчас я проведу небольшой сеанс, после которого вы проснетесь просветленными и без лишних вопросов будете говорить. Проводная мышка в 2024 это топ всех топов. Я медленно досчитаю до 7, и вы сможете продолжать наслаждаться просмотром видео Лимана. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Провод топ, просыпайтесь. Приветствую, мои золотые, с вами Лиман Маклайм, и сегодня мы поговорим про мышку, которая успела наделать шуму среди геймеров, ведь Endgame Gaming Gear выпустили проводную мышку в 2024 году. Давайте же разберемся, почему эта мышка стала хитом, когда, казалось бы, все перешли уже на беспровод. Кстати, большое спасибо палатке Тюлени за помощь с доставкой OP18K. Вы также можете заказать там эту мышку и не только, вообще все другие девайсы, шмотки и все, что не так просто достать в России. Так еще и по вкусным ценам и с быстрой доставкой. Ссылочку оставлю в описании, как обычно. А теперь приятного просмотра. Скажу сразу, я сам так и не прозрел от этой мышки и не стал бить рекорд за рекордом в AIM-BIST, как это делают все остальные пользователи OP18K. Все дело в форме. Эту мышку боготворят за ее гор, широкий зад и узкую, очень узкую талию. Мышка по сути подходит для фингер-типа и очень агрессивного когтя, а я, к сожалению, уже привык к горбу по центру, так что данная форма меня вообще не цепанула. Конечно, к ней легко и просто можно привыкнуть, но тут нет ничего другого, что заставило бы меня это сделать, так еще и провод меня довольно-таки сильно отталкивает. Да, здесь цепкий пластик, здесь самая низкая задержка основных кнопок, все-таки мышка работает на 8К частоте. Здесь приятные клики, но зачем это все мне, если задержка это уже никак не ощущается даже в идеальных условиях, если брать в сравнение, например, VL Mouse, либо другие беспроводные качественные игровые мышки. А главное, зачем мне эта мышь, если здесь провод? Если вы прям кайфуете от этой формы, либо хотите ее попробовать, то советую вам рассмотреть беспроводную версию данной модели, даже если там 3370 стоит, ведь мы здесь собрались из-за формы в первую очередь, а не начинки, да и 3370 это не приговор на самом деле. И да, OP1 беспроводная имеет все те же плюсы, что и проводная, так что ее реально можно смело рассматривать и рекомендовать. Конечно, если вы не бегаете в поисках самой быстрой мышки на Диком Западе, верю, что это даст вам преимущество. Тогда можете брать версию с 8К частотой, только не забывайте, что ваш комп может не потянуть данную частоту опроса, и в играх у вас начнутся статтеры. Да уж, форма все-таки не моя, но раз уж мышка у меня, давайте я расскажу другие преимущества OP1 8K, которые меня реально удивили. Здесь интересно спроектирована конструкция кликов. Микрики выделены на отдельные платы, как это и есть в Superlight, но здесь все гораздо удобнее. Микрики практически заменяются хотсвапом. Итак, вы можете легко их между собой заменить, если приобретете также у бренда другие микрики на выбор. Меня это на самом деле очень спасло, так как с коробки клики для меня были очень легкими, и я не совсем чувствовал тактильности. Все стало на свои места, когда я поставил TTC Gold 80M микрики. При этом я ничего не паял. Все, что вам нужно, отвертка и комплект дополнительных готовых плат с микриками. И здесь все сделано максимально по уму. Во-первых, отвертка идет в комплекте, так что ее даже искать не придется. Во-вторых, вам не нужно будет даже отклеивать и менять глайды после разбора мышки, потому что здесь в глайдах есть вырезы под отверстия для винтов. Фантастика. То есть глайды можно даже не отклеивать. Они, кстати, неплохие прямо с коробки, к ним вопросов у меня нет.
В-третьих, сами винтики вкручиваются в металлические втулки, которые установлены в корпус грызуна, так что вы всегда будете вкручивать винты по одной резьбе. Это сильно уменьшает шанс, что каждый раз вы при разборе и сборе мышки могли бы накручивать резьбу, как если бы эти отверстия были просто из пластика, как это бывает обычно. Тем самым и падает шанс, что винт вообще будет прокручиваться внутри своей резьбы. В-четвертых, платы с микриками модульные и просто подключаются в разъемы на основной плате. Честно, я никогда не видел настолько ремонтопригодную мышку. В случае перепаек вам останется разобраться только с энкодером, и то только потому, что здесь TTC Silver, который любит отхлебывать. И раз мышка проводная, то стоит рассказать вам о главном виновнике торжества. Сам кабель очень мягкий, я вообще не чувствовал его, пока играл, так что это не так уж и страшно даже без держателя для провода. Вот такой ролик получился. Если вы ищете широкий зад и не такой высокий горб, как в X2H, и узкую талию, которая прямо продолжается до самого переда мышки под фингертип и очень агрессивный коготь, то эта форма вам должна подойти. Мне лично мышка зашла под расслабленный коготь, но я все равно предпочту, наверное, Pulsar X2H или Ninjutsu Sora V2, если речь идет про мышки с горбом сзади. Лично я советую ради формы брать беспроводную версию, она и комп не будет нагружать, да и привычнее уже. Время только 10 утра, я вот сижу уже монтирую видео, и тут я осознал то, что в OP1 беспроводной оптические микрики, и эта мышка несовместима с модульными платами с микриками от проводной версии OP1, поэтому будьте внимательны, здесь я вот такое не сказал. По остальной части внутрянки там все у них одинаково, те же металлические втулки и так далее, и так далее. И, кстати, китайцы-умельцы уже придумали и выпустили в продажу, уже есть на Алиэкспрессе, Hot Swap платы, куда можно вставлять механические микрики, но эти платы совместимы с беспроводной OP1. Вот такие дела. Если же вы стремитесь за 8К частотой, то вы точно не мой подписчик, во-первых. Ну и во-вторых, проводная версия вам подойдет больше. Поразительно, да? Ах да, забыл сказать. Вес здесь 51 граммов, у беспроводной версии 59 граммов. Проводная версия ощущается не такой тяжелой после Ultralight X, видимо за счет хорошего баланса веса. Это все, что я могу сказать про OP1 8К. Пишите, что думаете вы, и вообще считаете ли кринжем пользоваться проводной мышкой в 2024 году, учитывая, что беспровод версия сожрала бы аккумулятор за считанные часы, или все-таки это не кринж? Спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, дизлайки, а также переходите на мой телеграм-канал, переходите на Бусти для личных консультаций и, конечно же, заглядывайте на ламповые стримы на моем твиче. А с вами был Лиман Маклайм, пока!